кого лучше получается, у собаки или у меня? Дай. What's going on here? Вот это он делает. Все равно. Дай. Ты чуть пихаешься, попихаешься. Да тихо, вот животному хорошо, он вот на небесах сейчас бежит за какой-то прелестным каким-то пагом женской породы. Он устал, посмотри, ему все равно. Если ты собой наслаждаешься житьем. Не, я актом самим. То есть мы просто перформим сейчас с Зусом. Да, Зус? Зус и Дмитрий Гриценко. Оба да, адекватные, ну еще. Так, все, конец. Всем спасибо.